Пацаны, не знаю, как у вас, но от меня зависит питание других людей. Потому что я сейчас везу яблоки. Я везу яблоки в Росток. Это, короче, в Германии, пацаны, Вася это в Германии. От меня зависит чье-то питание. Вдруг кто-то будет есть эти поганые бургеры. Эти поганые бургеры будут есть. Вот я не позволю, я везу яблоки только ради них, пацаны, везу. Давайте, пацаны, едем. Перестраиваемся вот так. Поворот. Опа, обгоняем, пацаны, потому что